Вкусного всем! Хай Му – Рагу со свининой и яйцами и пятью специями. Одно из ключевых блюд Таиланда последние 100 с лишним лет. Появилось оно в конце 19 века, благодаря выходцам из Китая, эмигрировавшим в Таиланд. В переводе кхай – жареный, му – свинина, а вот пало – это смесь лечебных специй, знаменитая китайская смесь пяти специй. Лечебная, потому что считается и в Китае, и в Таиланде, что она уравновешивает инь и янь, создавая идеал из борьбы противоположностей, укрепляет и стимулирует тело. Рагу совершенно не острая, поэтому является основным блюдом тайских школьников. Тайская классика. Для нее потребуется свинина, можно одного вида, грудинка, а можно грудинку и мякоть. Непременно с кожей. Позже расскажу почему яйца, их тоже будем тушить по восточному, соевый сыр тофу, пучок кинзы, чеснок и черный перец горошком. Будем готовить заправку. Сахар пальмовый и обычный, хотя можно использовать только обычный. Темный и светлый соевый соус, соль почти не потребуется. Не обязательные ингредиенты, но лучше, если они есть. Рыбный соус и устричный соус. Это будет по-тайски. – смесь пяти специй. В Китае ее название звучит как усяньмянь и олицетворяет пять основных вкусовых ощущений – сладкого, кислого, горького, соленого и острого. Как правило, это сладкий укроп или фенхель, гвоздика, корица, звездочки аниса или бадьян и сычуанский перец. Хотя тайская смесь может отличаться. А также дополнительно бадьян и корица палочкой. Подготовим ингредиенты для тушения. Для начала отварим яйца. В воду их и варится минут 10 в крутую. Тут все просто, как впрочем и дальше. Тофу. В блюдо кладут жареный тофу. Нарежем его кубиками сантиметр на сантиметр. Если у вас жареный тофу, иногда он тоже такой продается, дополнительной операции делать не нужно. У нас не жареный, поэтому пожарим его. Жарим во фритюре. Недолго до легкого коричневого цвета а потом, внимание, опускаем их в кипяток. Минут на 15. Нужно избавиться от жира и вкуса жареной сои. Такая технология. А пока нарежем свинину. Грудинка или подчеревок должны быть максимально мясными. С кожей и соединительными тканями под кожей. На востоке соединительная ткань и кожа деликатес. В каждую тарелку их кладут, чтобы никого не обидеть. В этом блюде они божественно вкусные. Хоть вы, возможно, и не поверите, попробуйте. Нарезали кусочками до 3 см шириной. Также нарежем и мякоть с кожи. В данном случае это задняя часть. Сало должно быть минимум. Тайские свиньи поджарые носятся по двору, что собаки. Много жира у них не бывает. Нарежем кинзу. Причем стебли отдельно, а листики отдельно стебли мы будем сейчас использовать, а листики пойдут для отделки готового блюда. Вместо стеблей обычно в этом блюде используется корень кинзы. Но где его взять, у нас его даже не продают. А в Таиланде корень кинзы на кухне это норма. И будем толочь стебли, а также чеснок. Нарежем его для удобства перетирания кусочками. А также черный перец горошком и соль чайную ложку. Кстати, в Таиланде используют белый перец, но не знакомый нам белый перец. Их белый перец это знакомый нам черный перец, который вымочили и очистили от черной кожицы. Перетираем все это без фанатизма в кашицу, в которой и волокна видны, не в однородную массу. И в этом нет необходимости. Вот такая смесь получилась. Яйца очистим от скорлупы, Вообще жарко варка или выдержка уже вареных в крутую яиц в ароматных специях – это фишка юго-восточной кухни. Очень много рецептов именно с таким способом. Яйца кимчи или яйца терияки или еще, наверное, сотню рецептов. Тофу отцедим и обсушим от воды. Блюдо считается любимым детьми Таиланда. А стофу будет и вкуснее, и калорийней. Разная консистенция продуктов. И начинаем основной процесс. Полстостенную посуду, казан, чугунный вок, сотейник накалим хорошенько и выложим мясо, желательно обсушенное, чтобы не прилипало. Сначала жирную его часть, чтобы вытопить жир. Огонь во время обжарки средний или чуть ниже. Мы жир вытапливаем пока, а не жарим до корочки. А когда жир образовался и смазал стенки, остальное мясо. Теперь огонь большой, обжариваем до коричневой корочки не зажариваем, а с другой стороны и не тушим. Тушить будем потом. Обжарили, удалим мясо со сковороды. Сделаем огонь тише и высыпем пару столовых ложек сахара. Будем его плавить, пока он не станет темно-карамельного цвета. Осторожно, не спалите. А чтобы вовремя остановить процесс потемнения, вовремя добавим 2-3 столовых ложки воды. Сахар, конечно, вновь затвердеет. Не переживайте, это нормально, потом растопим. И добавляем специи, бадьян и палочки корицы. Хотя никакая это не корица, это кассия. У нас в 99% случаев продают под этим названием именно эту сестру корицы. Менее насыщенную, гораздо более дешевую, но абсолютно идентичную по свойствам. А также, конечно, смесь 5 специй. Следите, чтобы в ней был сычуанский перец. Если его нет в составе, придется еще и дополнительно добавить. Пошел запах, возвращаем мясо. А также добавим яйца. И аккуратно будем все это перемешивать. Чтобы все продукты равномерно покрылись ароматным жиром. Теперь добавим воду 1 литр без разницы какой температуры. Чесночную пасту. Ее иногда добавляют на этапе специй. Но у нас там стебли кинзы будет подгорать. Разве что совсем быстро перед добавкой воды. Или сейчас. Также кубики тофу пошли в дело. Черед соусов рыбный для усиления вкуса, не своего, запах у него весьма вонючий, но он выветрится, не переживайте. Природный глютамат натрия, светлый для солености, темный для окрашивания и тоже соленость придаст. Устричный придаст незабываемый вкус, любимый мною соус, прекрасное изобретение восточной кухни. И сахар, лучше пальмовый, у него цветочный привкус, но можно и обычный. Блюдо будет сладковатым, так необходимо для детей, да и взрослые в восторге. Солено-сладкий с чуть кислинкой вкус получится. Настоящий вкус юго-восточной кулинарии. Перемешали и накрыв крышкой на небольшом огне, тушим не менее часа, снимая пену и жир, если он будет образовываться. Вот через час такое получилось рагу. К слову, на следующий день после приготовления оно еще вкуснее. Поэтому дайте ему постоять без огня еще хотя бы полчасика до подачи. Как правило, его сервируют отдельно с рисом, отваренным без соли и специй. Рагу отдельно, рис отдельно. Поливая бульоном рис или прихлебывая его прямо из тарелки. У нас европейская подача. И да, не забудьте имбирь, он придаст дополнительную кислинку. В блюде за кислоту отвечал сычуанский перец, его немного. Ароматище бомбезный. Бадьян, корица, чеснок и другие специи создают целую ароматную оперу. Сладко-соленый с кислинкой вкус бульона и продуктов необычен и вполне по вкусу европейцам, которые его и потребляют на улочках Бангкока или других городов Таиланда в обеденное время. Это основное повседневное блюдо тайцев, а в особенности их детей. В нашей семье это блюдо сходу прописалось в обязательно постоянное. И вы попробуйте. Тханхиарай или приятного аппетита кто не успел подписаться на канал Корчма, приглашаем, впереди много интересного. И будьте здоровы!